Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshti Pati Bande Guru Pada Dandam Bhakta Vinda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Ananda Sahoditam Se Nanda Nandanang Bande Radhika Charuna Dayam Gopijano Samayuktam Vrindavanam Manoharam Vanchakalpataru Vashyakipasindu Bhavacha Patitanang Pavunebhya Vaishnavibhyo Namo Namaha Mukam Karoti Vachalang Pangung Langhaitigirim Yatki Patam Hangabandi Paramananda Madhavam Vrindavitu Sidebhai Piyavai Keshava Sacha Shna Bhakti Pade Devi Sattva Vattvai Namo Namaha Narayana Namaskritta Narunchaiva Narottamam Deving Saraswating Vyasam Tato Jayo Mudire Sankirtane Krishna Kathopadeshe Gauriya Patrasya Prakasanecha Sadhanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodaksha Jagod Bharana Deyam Sada Paribhavagna Mavishta Duham Tethas Padam Siva Virinchanutam Saranyam Vetatiham Panotopal Bhavad Diputam Bande Mahapurushate Charuna Arvindam Yat Padapallavanakachandamani Chataya Bispurjita Kimapikabhavadushva Darshi Puruna Nuragura Sasagura Saramuti Saradhika Maikada Ivam Kurosi Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Ajanulambita Bhujau Kanaka Badato Sankirtanai Kapitaro Kamala Yatakshau Vishambaro Dijavaro Yugodharma Palo Bande Jagat Priyakaro Karuna Bhataro Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Bandito Dibbarupam Bhuktin Chamuktin Chadada Sinitam Bhavan Rupe Nasada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tobam Bhagam Narayano Priyamanango Madapaharam Varanasi Purapati Bhajavishanatham Vagi Sajusva Vadane Lakshmir Jasacha Vakshasi Jasyaste Hide Sambhid Vam Nishinga Maham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare
Hare. Kaivalya narakayate tidasa pura akasa puspayate durdantendriya kala sarpa patali prakhata dangstayate vidhi mahendadishya kitayate vishwampurna sukhayate yat karuna kataksha vaibhavatam tam gauramevastumaha. Kaivalya narakayate tidasa pura akasa puspayate Duddantendriya kala sarpa patali pratkhata dangstayate vidhim mahendadishya kitayate vishampurna sukhayate yat koruna kataksha vaibhavatam tam gauramevastamaha. Gaudiya Goshtipati, Шишила Бхакти Сиданта Сарасвати Госвами Такур Прабхупада, Парамамса Джагадгуру сказал, понять, кто такой Гуранга Махапрабху, чтобы понять, кто такой Гуранга Махапрабху, вам будет необходимо оставить все виды сатсанги, иначе не будет абсолютно никакой возможности осознать золотую аватару. Это не просто, тем не менее, это просто, потому что у нас есть Прабхупада, потому что у нас есть Бхактинот Такур. Гаудия Гоштипати, Шишила Бхакти Сиданта Сарасвати Госвами Такур Прабхупад, Парамамса Джагадгуру сказал, осознать, кто такой Гуранга, кто такой Гуранга Махапрабху, золотая аватара, вам нужно будет оставить все виды асатсанги. Если вы не сможете оставить все виды сатсанги, если вы будете совершать компромиссы, тогда вам не удастся понять, кто такой Гуранга Махапрабху. А сатсанга тяга — это самый важный нюанс, это самая важная формула. Не думайте, что это какие-то шуточки. Асатсанга тяги эй вайшнавачар. О, Мараш, это что-то там на бенгале написано, непонятно что. В смысле, написано что-то, это просто достаточно. Асатсанга тяги эй вайшнавачар. Очень легко это сказать, но нелегко это сделать. И если гуру вайшнавы вам расскажут, что каким образом асатсанга может войти в вашу жизнь, вы с ума сойдете, вы окружены асатсангой. Нет просто места свободного. Как освободиться из этих оков? Но у нас есть надежда, мы не теряем надежду, потому что у нас есть Бхактинот Такур Прабхупада и наша Гуру Варга. У нас всегда есть надежда. Мы окружены асатсангой. Асатсанга повсюду. Как мы думаем, как мы смотрим, как мы кушаем, как мы спим. Каждый момент мы окружены асатсангой, но тем не менее нам нужно принять такое решение, я обязательно оставлю сатсангу. И божественную помощь вы можете получить от Шудда Гуру Вайшнавов. Если, конечно же, вы не лицемеры, а Гуру Вайшнавы, они вас благословят. Тогда у вас все получится. В тот день, 3-4-5 дней назад, перед тем, как врата началась, я отвел одного брамачари в Парматалу и сказал ему, молись, Матаджи. Я здесь в саду, я тоже буду молиться, чтобы Матаджи меня освободила от Майи, и ты тоже молись. И если ты искренний, то я тебе гарантирую, что в течение 3 дней случится чудо. Если твоя молитва, она совершенна, я тебе обещаю, что в течение 3 дней случится чудо. Я пообещал ему
Ты увидишь, что все твое понимание, все изменится, все твои концепции поменяются. Если, конечно же, ты не лицемер, если ты не Капат, если твоя молитва, она совершенна. У нас есть право обратиться к Йогамайе, не к Магамайе. Катьяйни Деви — это не Магамайя, это Йогамайя. Катьяйни — это Йогамайя. Гопи молились Катьяйни таким образом. Это шлока из Бхагаватам. Маленькие гопики, они молились Катьяйани. Пожалуйста, благослови нас. Мы хотим получить Кришну. И если мы будем молиться Йогамайе под их руководством, тогда, конечно же, Магамайя нас не побеспокоит. Самая основная проблема, что Магамайя нас всегда беспокоит. Бхагаван Шри Кришна объясняет Аудаве: Магамайя тебя не оставит в покое. Она будет беспокоить, тревожить тебя до последнего момента, чтобы у тебя не вышло достигнуть лотосный стоп Бхагавана. Бхагаван Шри Кришна говорит: те, кто приняли саньясу, для них это огромное испытание. Когда кто-то принимает саньясу или обет брамачари, тогда все деваты, они сразу начинают нервничать. О, он принял саньясу. Он нас будет игнорировать, но мы не позволим ему возвыситься. Индра и Варуна, они не заполучили Бхагавана. Они деваты, но они не получили лотосные стопы Кришны. И поэтому они говорят: как же так? Они что, хотят нас перепрыгнуть и отправиться в духовный мир? Нет, мы этого не позволим. Тогда они нагоняют иллюзорную энергию на саньяси брамачари. И вы таким образом гипнотизируетесь. И майя вас водит за нос. И это огромное испытание. Те, кто совершают Кришна-бхаджан, для них это огромное испытание. Асатсанга тяги эй вайшнавачар. Очень легко произнести эти слова. Но избежать все виды асатсанги — это очень сложно. Махамайя, деваты, они всегда против нас. Хорошо, но в конечном счете, когда они увидят, что «О, этот преданный, у него огромная вера в Гуру Вайшнав, у него такая любовь к Гуру Вайшнавам», тогда в том случае деваты и Магамайя вас больше не будут тревожить. Когда они поймут, что ваша вера, она просто неразрушимо, и тогда они вас оставят в покое, они дадут вам паспорт, визу, и тогда вы сможете освободиться от их влияния. Но это не случится до того момента, как они увидят вашу веру. Бхактинат Такур пишет в киртане: «Кула Деви Йога Майя, Море Кри Пакори» и так далее. Это киртан на бенгали. Я вам могу сказать суть этого киртана. Куладеви Йога Майя. Тебе поклоняются все вайшнавы. Даже Кришна исполняет Расалилу по твоей милости. Йога Майя Упашритам. Кришна совершает Расалилу, но посредством Йога Майи, с помощью Йога Майи. Йога Майя Упашритам.
несмотря на то, что йога-майя — это энергия Кришны, и она не отлична, она не отделена от Него. Тем не менее, все подготовления, они исполнены йога-майей. Поэтому Бхактивинода Такур молится йога-майе: «Пожалуйста, пролей свою милость на меня, и, пожалуйста, убери эту завесу майи. Я не могу увидеть Бхагавана». Бесконечные миры, они исходят из тебя. Это правда. Существует Махамая и йога-майя. И Махамая, ее существование зависит напрямую от существования йога-майи. Если бы не было йога-майи, то и не было бы и Махамайи. Потому что тень йога-майи — это Махамая. Что написано в Брахма-самхите? Джосса честе сеса, Говинда мади пурушам тамахам бхаджами, Сришти срити палая садхана сактига, Шакти река чаева джосса бхуванани виварти дурга. So all material world is the... Все материальные миры, они исходят из шакти, шакти паринати. Это трансформация шакти. С утра я сегодня говорил уже об этом. Шакти не отлично от Шактимана. В соответствии с Веданта Сутрой, вы обладаете энергией. Энергия находится в вас. Она не отлична от вас. В Веданта Сутре написано: Шакти, Шакти Матор, Абед. Шакти не отлично от Шактимана. Они не отличны друг от друга. Шакти и Шактиман. Таким образом, вся эта космическая манифестация, космическое проявление — это трансформация энергии Бхагавана, но не йога-майи, а маха-майи. Йога-майя, она отвечает за духовный мир. А Махамая, она контролирует материальные миры. Бхактинода Такур молится: Куладеви Йогамая, море Крипа Кори, пожалуйста, убери эту завесу майи, я не могу видеть Бхагавана, не могу его увидеть. Я слышал о твоей славе в Агамах, Ведах. Повсюду говорится о твоей славе. Повсюду поется твоя слава. И ты помещаешь тех, кто... Те, кто против Кришны, ты помещаешь их в тюрьму. Мы здесь находимся в тюрьме. Ты даешь наказание обусловленным душам. Но вайшнавы, они не в тюрьме. Вайшнавы, они не в тюрьме. Я могу вам дать примеры, привести примеры. Те, кто вимукха, кто не хотят Кришне, ты создаешь материальную самсару для них, и они гипнотизируются тобой. И они полностью поглощаются материальными всякими делами. И по милости Гуру Вайшнава, те, кто пытаются повернуться в сторону Бхагавана, посмотреть в сторону Бхагавана, те, кто хотят этого, тогда те, кто хотят достигнуть лотосный стоп Бхагавана, наверное, ты им помогаешь. Бхактинода Такур объясняет
Очень красивым образом. Кто-то спросил Бхактивинод Такура, а что такое майя? Что значит майя? И Бхактивинод Такур дал такой ответ. Попытайтесь понять, что я сейчас вам скажу. Это очень просто, но в то же самое время это сложно понять. Бхактивинод Такур сказал, Сварупа Шакти Бхагавана, она единственная Шакти, единственная изначальная Шакти. Но помимо этой шакти, казалось бы, что существует какая-то другая шакти, мы ее ощущаем повсюду. Казалось бы, что существует какая-то другая шакти. Сварупа шакти, она дает нам бхакти, и она ответственна за все дела в духовном мире. Бхактивинод Такур объясняет, Сварупа Шакти — это единственная изначальная Шакти. Но помимо Сварупа Шакти, помимо Сварупа Шакти, кажется, что существует какая-то другая Шакти. Но без существования сварупа шакти, существование вот этой вот другой шакти, оно невозможно. Сварупа шакти — это внутренняя энергия Бхагавана. И помимо этой энергии мы можем почувствовать какую-то другую энергию повсюду. Но будьте уверены, что без существования сварупа шакти, существование этой другой шакти, оно невозможно. И эта шлока значит, что если существует сварупа шакти, то есть возможность, то есть появляется возможность существования ее тени, Махамайи. Что это значит? Предположим, вы встали перед источником света, и тогда люди могут увидеть, что вы отбрасываете тень. У вас есть тело, и поэтому оно создает тень. Но если вы отойдете от этого источника света, то и тень оттуда исчезнет. Если там нет тела, то не будет и тени, которые тело отбрасывает. Точно так же этот материальный мир — это отражение духовного мира, отражение perverted. Искаженное отражение. Материальный мир, он доказывает, что существует духовный мир, потому что это его тень. Я начал с этого сиддханта вичара, сатсанга тяги и вайшнава чар. Эта фраза — это как будто семя Махапрабху. В течение всей своей жизни, во всех своих лилах, он затронул этот пункт асатсанга тяги и вайшнавачар. Он не совершил ни одной игры, которая была лишена бы этого момента, этого смысла, этого учения. То есть эта фраза, она подобна семени. Дерево баньяна, когда птица ест фрукт, и потом она испражняется, и семечко при благоприятных условиях, когда достаточно солнца, ветра, земли, воды, то со семечко оно прорастает, и тогда рождается дерево баньяна. Но в семени дерева присутствует потенциал самого дерева. То есть семечко нам как бы обещает, что возможно будет дерево.
Некоторые баньяновые деревья насчитывают 3000 лет, 5000 лет. И они так разрастаются, что невозможно понять, где начало, где конец, где оригинальный ствол. Если вы съездите в Калькутту, в сад ботанический или в Наймишаранью. Наймишаранья — это место, где состоялось второе повествование Бхагаватам. Первое было в Шукталкшетре, и третье — Гокарнаджи Махарадж поведал его в другом месте. И в Наймишаране находится это баньяновое дерево баньяна, Акшаявад. Акшая значит, что оно бессмертное, и этому есть объяснение, потому что Гарур Махарадж, он сел на это дерево отдохнуть, и вот это дерево, оно получило амриту. Амрита пролилась. В семечке дерева баньяна заложен потенциал дерева баньяна. Если вы зайдете в ботанический сад в каком-то городе, вы не разберетесь даже, где это дерево начинается, где изначальный ствол. То есть оно так разрастается, на километры разрастается. И в семечке баньяна заложен потенциал дерева. И точно таким же образом в фразе «Асатсанга тьяги эй вайшнавачар» заложены тайные сокровища вашего баджана. И если я вам стану это все объяснять, вы сойдете с ума. Как же это возможно? А сатсанга значит идеальный ачаран. Вся моя деятельность, она должна удовлетворять Бхагаванам. Это смысл вашего ачарана, это значение, ценность вашего ачарана, это удовлетворить Бхагавана. Вчера я сказал, что кто-то может давать лекции, но они не следуют тому, что они учат. То есть и таким образом их сиддханта вичар, их харикатха, все это фальшиво. Что написано в шастрах. Кто-то может давать лекции, упадеш, наставления, но кто-то дает наставления и сам ничему этому не следует. Он просто дает лекции сухие. Он не применяет все эти советы в своей собственной жизни. Если я что-то не протестировал в своей жизни, не попробовал это на себе, то все мои наставления, они бессмысленны. Наставления, которые не испробованы на себе, они разрушат весь мир. Я это сам не применяю в своей жизни. И когда я об этом говорю другим, советую другим, даю наставления, это все бесполезно. И я хочу вам сказать, объяснить значение имени Парикшит. Парикшит — это санскритское слово, бенгальское слово, и оно означает протестирован. Протестирован и тест дал результат позитивный, то есть все в порядке. Вот почему его имя Парикшит. То есть он одобренный.
Гуранга Махапрабху, он хочет нас испытать и увидеть позитивные результаты испытаний, тестов. Махапрабху хочет видеть, что мы протестированы и что все в порядке, что мы годны. Во времена Махапрабху крипа была особой. Иногда в некоторых магазинах дают особые скидки, 50% можете получить. И также во времена Махапрабху это были особенные времена. Любой человек мог получить прему от Гуранги Махапрабху без какого-либо на это права. Махапрабху раздал прему даже животным и птицам. Махапрабху, когда он пришел в Нилачал, он раздал прему бесчисленному множеству людей, простым людям, всем раздал, без дискриминации. И кто-то был занят в полях, занимался агрикультурой. И Махапрабху спросил этого человека, в какой стране будет Нилачал. И тогда мужчина посмотрел на Махапрабху, и он получил шок. Махапрабху просто спросил, куда идти. И тогда мужчина, он почувствовал какую-то реакцию, просто увидев Махапрабху. Это странно. И тогда этот мужчина забегал, как будто бы в него вселился призрак. И мужчина зашел, вернулся домой, увидел свою жену. И после того, как жена его увидела, в нее тоже вселился призрак. То есть она сразу получила прему. И после того, как жена поговорила со своими соседями, они тоже получили прему. И то же самое произошло с преданным, у которого была проказа. У него на теле были разные насекомые, они питались в его ранах. И одно насекомое, оно упало, червь там, наверное. И преданный, он его назад положил, сказал, куда ты идешь, у тебя там еды не будет, а здесь у тебя все в порядке, оставайся здесь. И вот этот вот преданный, он, когда услышал, что Махапрабху был там, он начал всех спрашивать, где Гуранга, где Гуранга? И ему сказали, Гуранга уже ушел. И тогда преданный упал на землю и стал рыдать и выкрикивать имена Махапрабху. Махапрабху уже далеко ушел. И он остановился, Махапрабху остановился, о, кто-то плачет, преданный плачет, я не могу идти. И он вернулся. Махапрабху, он такой высокий, даже Нитьянанда не может за ним угнаться. Нитьянанда соперничает с Махапрабху. Махапрабху очень быстро ходит. И когда этот преданный заплакал, выкрикивая имена Гуранги, тогда Гуранга не смог дальше продвинуться. Он остановился, и пришлось ему вернуться. Но он уже далеко ушел, тем не менее он вернулся. И он обнял этого преданного, пораженного проказой, и сразу же его проказа, она исчезла. И преданный сказал, о, мое тело сейчас, оно посвежело. И почему ты это со мной сделал? Я падшая душа, я был скромным, а сейчас я разовью ложное эго. Ты мне дал
красивое тело, и Махапрабху его заверил: не беспокойся, ложное эго тебя не побеспокоит, не тронет. Теперь иди и проповедуй. Но я хочу с тобой пойти. Нет, ты не можешь пойти со мной, проповедуй. И тогда этот преданный, он стал проповедовать и распространил прему также. Всем подряд. Махапрабху, он дал силу, и тогда стало возможным проповедовать таким образом массивным. Сейчас вы такое не можете ожидать. То были особые времена. В те времена, во времена Махапрабху, были местность была поделена на разные зоны. В одной зоне там мусульмане главенствовали, в другой хинду. И они между собой не очень хорошо дружили, не доверяли друг другу. Но был один преданный, Адикари, он сказал мусульманам: смотрите, мы... У нас все в порядке, мы не хотим ни с кем ругаться. Вот Махапрабху пришел, пожалуйста, помогите ему пересечь реку, перебраться через реку. И тогда пришел лодочник, и он взял Махапрабху и переплавил его через речку. И после того, как Махапрабху переплавился через речку, он отправился пешком, продолжил свой путь. Но как только Махапрабху ушел, тот мусульманин, он пал на землю, и он не мог перенести разлуку с Махапрабху. Он даже не знал, кто такой был Махапрабху. У него не было никаких отношений с Махапрабху. Но после того, как он его увидел, он что-то почувствовал. И после того, как Прабху ушел, мусульманин, он просто упал на землю и потерял сознание. Он не смог справиться с разлукой. Это был особый случай. Это был очень особый случай. И так не происходит всегда. Но имя Гора и Нитянанда по сей день они могут совершать чудеса. Гора Нитянанда. Король Пратапарудра, царь Пратапарудра, слышали его имя? Я это все буду обсуждать позднее, потому что это все относится к лилам Нилачала, дамы. Махапрабху, когда пришел в Нилачалдам, тогда Пратапарудра все организовал, где жить, как просад, где просад принять. То есть там организовал лошадь очень быструю. И, в общем, он доставлял просад, когда Махапрабху, даже если Махапрабху куда-то там далеко уезжал. И жены царя, они получили даршан Махапрабху на расстоянии. Все царицы Пратапарудры, они сидели на слонах, и они смотрели издалека. Они ожидали Махапрабху издалека. И они увидели Махапрабху, как он появился, и он воспевал святые имена. И после того, как они его увидели, они почувствовали прему и тоже упали, потеряли сознание. Кришна према — это самое редкое сокровище во всех этих бесконечных мирах, что в пракрита мирах, что в апаракрита мирах. Кришна према — это наиценнейшее сокровище всех миров, но мы не можем этого понять.
Махапрабху, он хотел раздать прему бесплатно. Я буду обсуждать этот момент. Я вам уже объяснял о сосуде, о самскарах. Даже в том случае, во времена Махапрабху, когда у кого-то не было никакого сосуда, никакого положения, квалификации и так далее, он получал все равно прему. Когда самскары плохие, даже когда самскары были у кого-то плохие, Махапрабху на это не обращал внимания. Если у человека не было сосуда, он давал ему и сосуд, и расу. Для того, чтобы испить расу, вам нужен сосуд. Если кто-то раздает, разливает молоко, то вам нужен стакан. Иногда в Бриндаване люди раздают воду, напитки какие-то, кичери, и они дают и там тарелку или и стакан, и то, что в нем находится, например, молоко. И Махапрабху, он раздавал сосуд и расу. И это были эксклюзивные времена. Сейчас такое невозможно. В те времена тигры, слоны, птицы, они все получили прему по милости Махапрабху. Но сейчас вам нужно ждать, вам нужно предаться чистым вайшнавам и зависеть от имен Гуранги Нитьянанды. Бхактина Такур подтвердил, что даже в наши дни можно получить прему при условии, что у вас есть вера в Гора Нитьянанду и в Гуру Вайшнавах. Если вы будете воспевать Гора Нитьянанда, тогда сразу же Гора Нитьянанда вам дадут свою милость. Они не скажут: «О, он неквалифицированный». Нет. Раньше, во времена Махапрабху, Махапрабху, он сам лично раздавал прему, но сейчас это возможно посредством повторения имен Горнитай. Кришна нам, он учитывает оскорбления, но Гора нам, он не учитывает оскорбления. Для того, чтобы воспевать Кришнанам, вам нужно освободиться от оскорблений. Вам нужно освободиться от всех анарт. Но имя Гор Нитьянанда, они не учитывают апарадхи. Но в том случае, когда вы совершили огромное оскорбление лотосный стоп вайшнава, тогда, конечно же, это другой случай. Это не будет прощено. В общем, вам нужно зависеть от Гор Нитьянанды, от их имен. И я вернусь сейчас к теме, которую я уже затронул вчера. Махапрабху, он решил принять саньясу. Махапрабху проконсультировался с некоторыми преданными. Состоялась тайная беседа с некоторыми преданными. После чего случилось много всего, нет сейчас времени все обсудить детально. В конечном итоге Махапрабху, он сказал Сачима: «Смотри, я приму саньясу». И Сачима, она превратилась в статую. Она не могла ни говорить, ни плакать. После того, как она услышала слова Махапрабху о том, что он планирует принять саньясу, она превратилась в статую. И Махапрабху с помощью йога-майи загипнотизировал Вишну-прию. Она спала в комнате. И Махапрабху, он оставил свою комнату. Сачимата его видела, но она ничего не могла сделать с этим. И Махапрабху отправился к Гату. Этот Гат получил имя Нирдоя. Нирдоя значит «беспощадный». И с этого гата Махапрабху, он прыгнул в Гангу и переплыл. И
течение было очень сильным. Это была зима, было очень холодно. Махапрабху переправился через речку и отправился в Катву, воспевая святые имена. И в Катве он принял саньясу у Кешава Бхарати. Это длинная история, не могу сейчас все в подробностях рассказать. Кешава Бхарати, он не хотел дать саньясу. Когда он увидел Гурангу, он сказал: «Я не могу так поступить. Гуру, ты должен мне дать саньясу. Я хочу посвятить свою жизнь Кришне». И парикмахер, который должен был побрить Гурангу, он просто он брал лезвие в руку, и лезвие падало из его рук. Он смотрел на Махапрабху и падал в обморок. И потом поднимался и опять падал. И почти что потребовалось 4-5 часов, чтобы побрить Гурангу. Как я могу побрить эти красивейшие волосы кучерявые? Он настолько прекрасен, Гуранга. Кто может такое вытворить с Гурангой, побрить его? Он его брил и плакал. Как же, ты что, собрался саньясу принять? И по просьбе Гуранги Махапрабху, в конечном итоге, парикмахер его побрил. И Махапрабху отправился на Гангу принять омовение. 20 лет назад я побывал в том месте. В тот самый день, когда Гуранга Махапрабху принял саньясу, я тогда памятовал об этой игре. И там до сих пор растет дерево, под которым Махапрабху принял саньясу у Кешава Бхарати. После того, как Кешава Бхарати дал мантру Махапрабху, он сказал: «Я тоже хочу с тобой отправиться во Вриндаван». Но на самом деле Махапрабху дал эту мантру Кешаве Бхарати. Произошла такая чудесная вещь. Махапрабху сказал Гурудеву: «Смотри, мне сегодня приснился сон, и я получил эту мантру. Подтверди, это саньяс-мантра?» И он ее прочитал. И тогда Кешава Бхарати сказал: «Да, это та самая мантра». И получается, что Гуранга Махапрабху дал мантру Кешава Бхарати, а не наоборот. И Кешава Бхарати также дал имя Шри Кришна Чайтанья Гуранги Махапрабху по вдохновению Махапрабху. Махапрабху находится в сердце каждого в виде параматмы. Поэтому он вдохновил Кешава Бхарати дать ему имя Шри Кришна Чайтанья. И имя Шри Кришна Чайтанья означает, что это сам Кришна помогает дживам возвысить сознание, четан, чайтанья. Сам Кришна помогает нам возвысить сознание. После того, как Махапрабху принял саньясу, он Махапрабху отправился во Вриндаван. Я пойду во Вриндаван и буду там служить Кришне. Это подходящее место. Махапрабху был поглощен Бхавой, и он не понимал, куда он шел. И он просто скитался в этом лесу. И он ходил налево, направо, возвращался. В общем, он даже не мог выйти из леса. Он был настолько поглощен Бхавой, что он крутился в этом лесу. Некоторое время. И Нитьянанда, и другие преданные, они следовали за Гурангой Махапрабху на неком расстоянии. И Махапрабху, пребывая в Бхаве, сказал: «Я принял саньясу, и это мое
решение, я хочу служить Кришне. Это одна из саньяс-мантр, но она приводится в Бхагаватам. Есть еще другая мантра, ее я вам не могу прочитать. Эту саньяс-мантру могут получить только те, кто принимает саньясу. Гопин и саньяса, они принимаются таким образом. Махапрабху, он стал воспевать славу того Триданди Саньяси из Бхагаватам. Махапрабху размышлял о славе этого Триданди Саньяси из Бхагаватам. Прабху Кахе, Прабху сказал. В общем, он восхищался этим комментарием фразы Триданди Саньяси. Махапрабху перевел шлоку санскритскую из Бхагаватам на бенгальский язык. Вот эта вот фраза саньяси, она замечательная. Он решил служить Кришне. Он принял обет служить Кришне телом, словами и умом. Это истинный смысл саньясы. Что значит саньяса? Саньяса значит посвятить самого себя посредством тела, слов и ума, служению Кришне. Саньяса не значит заполучить данду и взрастить ложное эго. О, я саньяси. Саньяс значит обет. Обет служить Кришне. Махапрабху, в общем, отправился во Вриндаван. Нитьянанда, он подумал, я не могу контролировать Гурангу, он делает, что ему захочется. И тогда Нитьянанда подумал, окей, я сейчас подговорю пастушков. Он подошел к ним и сказал, смотрите, если вы встретите Махапрабху, в общем, он их так наставил. Если вы встретите Махапрабху, если он у вас спросит, в какой стороне Вриндаван, вы ему скажите вот там, просто укажите на противоположный путь. Если он вас спросит, в какой стороне находится Вриндаван, вы укажите ему вот эту дорогу. Неправильную. И тогда Махапрабху, он спросил пастушков, в какой стороне будет Вриндаван. Тогда они его отправили в неправильном направлении. И Махапрабху, он дошел до Шантипура. И в Шантипуре, и Нитьянанда Прабху, он уже кого-то до этого отправил. Отправляйтесь сразу же и предупредите Адвайту Ачарью. В общем, один преданный, он предупредил Ачарью, и тогда Адвайта Госвами, он с лодкой прибыл и с чистыми вещами. И Гуранга Махапрабху, когда увидел Адвайту, он воскликнул, «О, ты здесь? Откуда ты знаешь, что я во Вриндаване?» Я хотел искупаться в Ямуне. Вот тебе Ямуна, ты можешь принять омовение спокойно. И после того, как Махапрабху поговорил с Адвайта Ачарьей, он сказал такие слова. О, я сейчас только понял, мы не во Вриндаване, мы в Шантипуре. Нитьянанда мне наврал. Адвайта Госвами сказал, Нитьянанда никогда не врет. Все правильно, потому что сейчас ты принял омовение в Ганге, но левая часть Ганги, левый поток — это Ямуна. Один из потоков Ганги — это Ямуна. Вы не знаете об этом. В Аллахабаде тоже кажется, что это одна река, но слева течет Ямуна.
и другая часть реки это Сарасвати, и третья это Ганга, но вы не видите этого. И поток Сарасвати, он секретный, иногда он выходит на поверхность, иногда прячется. Адвайта Госвами сказал, Нитьянанда не врет, он прав. Ты принял омовение в Ямуне. Нет, это Ганга. Не-не, левая часть это Ямуна. Все правильно. Сейчас переоденься. Ты 3-4 дня уже постишься. Прими просад. В общем, Адвайта Ачарья взял, посадил Махапрабху в лодку и его привел к себе домой. И Махапрабху, Нитьянанда Прабху предупредил уже Сачимату, позовите сюда Сачимату тотчас же, привезите ее, принесите на паланкин, как по-русски сказать. На носилках. И Сачимати сказали, Гуранга в Шантипури. Правда, я думала, что он принял саньясу и ушел. Сразу же иди в Шантипур. Тогда Сачимата, она встретилась с Гурангой. Гуранга посмотрел на мать. И он не смог даже произнести ни слова. Он в конечном итоге он сказал, я обманщик, я должен был служить тебе. О, ма, прости меня, пожалуйста, ты для меня все. Это тело, оно происходит из тебя. Прости своего сына, он совершил ошибку. Тогда Махапрабху схватился за ее лотосные стопы и сказал, прости, я саньяси, у меня, я молодой, я глупо, ничего не понимаю, прости меня, я ничего не понимаю. И мать тогда расплакалась, поцеловала его. И Сачимата начала готовить просад. И праздник длился 2-3 дня. И все преданные явились. Тысячи джив пришли посмотреть на Гурангу. И они все освободились. Даже после того, как Гуранга принял саньясу, его голова была побрита, но он по-прежнему был настолько красив. Даже после того, как он остался без волос, он был настолько красив. И тогда преданные подошли к Сачима. Сачима расплакалась и сказала, я не вижу Нимая. Я не смогу больше увидеть своего сына Нимая. Это последний раз, и он уйдет навсегда. И тогда Нимай сказал, о, мать, скажи мне, чего ты хочешь, потому что если ты будешь постоянно плакать, это неблагоприятно. Гуранга сказал, ты моя мать, я получил это тело от тебя. Ты в твоих руках контроль надо мной. Смотри, я принял саньясу, прости меня. Все, что я сделал, это уже сделано в прошлом. Сейчас скажи мне, что делать? И тогда Сачимата сказала, если ты обоснуешься в Нилачале, тогда многие преданные будут постоянно ездить в Нилачалдам, и они мне будут привозить новости о тебе, приносить. Но если ты уйдешь во Вриндаван, то я тебе больше ничего не услышу. Это своего рода представление было, потому что Махапрабху, он уже, все уже запланировано было, он уже должен был и так отправиться в Нилачал, но совершил такую игру, что Сачимата ему дала такое наставление. Смотри, мама, я могу вернуться домой. Если ты мне прикажешь вернуться домой, я вернусь домой. Я обязан буду это сделать, но если я так поступлю, люди начнут меня критиковать, потому что я принял саньясу, а потом вернулся домой. Поэтому, пожалуйста, учти это и дай мне альтернативу. Тогда
иди в Нилачалдам, и тогда я буду о тебе хотя бы знать, что у тебя происходит, что с тобой. Поэтому не уходи во Вриндаван. И тогда, в тот момент, Махапрабху решил обосноваться в Нилачалкшетре. Это был такой поворотный момент. Когда Махапрабху в конечном итоге решил удалиться, Адвайта Госвами, он расплакался, и Махапрабху сказал ему: «Ты взрослый человек, у тебя столько много опыта. Если ты будешь плакать, тогда кто успокоит всех обычных преданных? Если сам ты будешь плакать, то тогда кто поможет обычным преданным? Я вернусь, не переживай, я вернусь снова. Мы увидимся, я тебе обещаю. Я не испарюсь. Ты можешь меня навестить, я могу вернуться». И каким-то образом Махапрабху удалось убедить Адвайта Госвами. И тогда Махапрабху, он приготовился, в общем, собрался и ушел. И Сачимата упала в обморок, а вместе с Махапрабху было несколько преданных, таких как Нитьянанда, Чандрасекхара Ачарья. И Адвайта тоже, он захотел с ними идти, но Махапрабху сказал ему: «Смотри, у тебя столько много опыта, ты зрелый, настолько зрел, если ты не успокоишь всех остальных, кто это сделает? Я хочу пойти с тобой». «Нет, ты попозже придешь». И тогда Махапрабху отправился один в Нилачалкшетру. Я могу вам рассказать несколько случаев. И дорога, которую прошел Махапрабху, она до сих пор существует. Махапрабху, он прошел через Джалешвар Махадева, то есть посетил этот храм. В общем, по пути было много игр у Махапрабху. Он посетил Кширачора Гопинат, храм. И я потом остановлюсь на этой игре Мадавендра Пурипада. Махапрабху получил даршан Джалешвар Махадев, побывал в Балешваре, в Кширачоре Гопинат. Вы знаете историю Кширачора Гопинатва? Там в храме они рассказывали, прославляли Кширачора Гопинат. Потом Махапрабху отправился в Каток, Бубанешвар. Посетил столько много разных мест. Есть огромный список мест, в которых побывал Махапрабху. Махапрабху, когда бы он не увидел какой-то храм Шивы, он туда заходил, совершал санкиртану, посетил также Бубанешвар, Шакши Гопал, во множестве храмов побывал, получил даршан разных божеств. И на реке Суварна-река Махапрабху вручил свою саньяса-данду Нитьянанда Прабху. «О, Нитьянанда, позаботься о моей данде, я приму омовение в Суварна-река». И тогда Махапрабху отправился, чтобы принять омовение, и тогда Нитьянанда Прабху, он сломал данду Махапрабху, разбил ее разломал на три части.
Он взял данду таким образом и стал с ней разговаривать. Глупая, ты, мой Прабху, Верховный Господь, тебя что, должен носить? Как ты себе такое позволяешь? Как это вообще возможно? И, в общем, он разломал эту данду и выбросил ее в реку. И Махапрабху вернулся и сказал: «О, Нитьянанда, где моя данда? Какая данда? Я тебе данду свою отдал». «А, та данда, а, она сломалась». «Сломалась? Как это возможно?» «Я не знаю. Ты был поглощен в эстетическими всякими чувствами. Ты упал на меня, и вместе мы упали на данду, и она разломалась на три части, и я, в общем, ее выкинул в реку. Потому что зачем нам сломанная данда? Ты выкинул мою данду. Это мое единственное богатство. После того, как я принял саньясу, это было моим единственным имуществом. У меня больше ничего нет, и ты меня лишил этого имущества. Я не могу с тобой идти. Ты лишил меня моего единственного имущества. Я не пойду с тобой, я пойду один. Ты можешь пойти впереди меня, можешь пойти позади меня». Прабху, он внешне разозлился. Но здесь стоит сказать одну сиддханту. Нитьянанда Прабху, он не отличен от Гуранги, от Верховного Господа. Нитьянанда Прабху, все, что бы он ни делал, это совершенно. Махапрабху сломал данду, потому что зачем Верховному Господу нужна данда? Он не джива. Дживы, которые принимают саньясу, они могут носить данду, но мой Прабху, зачем ему данда? Он тогда ее сломал и выбросил. Специально. Это здесь нет никакой ошибки. Да, правильно. И Махапрабху, он, разозлившись, сказал: «Ты, либо ты иди впереди, либо я пойду впереди, потому что вместе мы не пойдем, потому что ты меня лишил моего единственного имущества». То есть внешне Махапрабху разозлился, внешне. После чего преданные сказали: «Иди ты сначала, а мы за тобой последуем». Потому что они знают, что Махапрабху всегда поглощен в разных бавах. И они знают, что если что-то случится с Махапрабху, то они будут за ним идти, и они потом все узнают. Никто не может перепутать Гуранга Махапрабху с кем-то другим. То есть когда кто-то спрашивает: «Вы видели высокого саньяси с кожей цвета плавленного золота?» «Да, конечно». Прям как наш Прабхупад. То есть Гурангу невозможно ни с кем перепутать. Все знают, что это Гуранга. Среди миллионов людей его можно распознать сразу же. Точно так же, как в случае нашего Прабхупады. Мы спросили как-то Шанта Махараджу. Мы сказали ему: «Смотри, мы никогда не видели Прабхупаду. Как понять, каков он?» И Шанта Махарадж, то есть как описать его красоту, как понять? И Шанта Махарадж ответил: «Послушайте меня внимательно. Если вы пригласите победительниц всех конкурсов красоты, мисс Вселенная, мисс Мира и так далее, если вы пригласите всех мисс Вселенных со всего мира и поместите их в помещение в одно, можете собрать их всех там и пригласите туда Прабхупаду. И когда кто-то зайдет в это помещение, мужчина, когда зайдет в это помещение, в первую очередь он посмотрит на Прабхупаду, понимаете? Понимаете, насколько привлекателен Прабхупада? Любой человек, когда зайдет в это помещение, он будет обязан посмотреть на Прабхупаду, не на девушек. Он настолько привлекателен.
Да, да, сейчас мы понимаем. Это был пример Шанти Махараджа. Санти Махарадж. И преданные, они приняли такое решение следовать за Махапрабху. Иногда Махапрабху падает на землю, теряет сознание. Лучше, если он пойдет первым, а мы будем за ним следовать. И таким образом у нас будет вся информация о нем. В общем, Махапрабху отправился. Я думаю, что вы не знаете этого места, Атаранала, что-то там. Там 18 каналов воды, как будто дамба. Там 18 углублений, и вода через них протекает. И Махапрабху, когда он добрался до этого места, он увидел флаг храма Джаганнат. Из того места можно было увидеть флаг храма Джаганнатхи. И Махапрабху увидел Гопал Говинду, как он танцевал на флаге, на верхушке чакры, Сударшан чакры, он увидел Кришну, который танцевал там. И Махапрабху тут же упал на землю, потерял сознание. И после того, как он пришел в себя, Махапрабху побежал в сторону Джаганнат Мандира, и он добрался туда один. И когда Махапрабху путешествует один, это значит, что он не ест и не пьет. Потому что когда он путешествует с преданными, то они заставляют его есть и пить. Но сейчас он шел один. Кто ему предложил бы воду, и кто дал бы ему просад? И вот Махапрабху зашел в Нилачал-кшетру. И первым делом Махапрабху решил получить даршан Джаганнатха. И он был поглощен разными эмоциями духовными. И как сумасшедший какой-то, он вошел в храм Джаганнатхи. Где Джаганнат? Вошел в храм. И после того, как он увидел Джаганнатха, он кинулся в сторону Джаганнатха, чтобы его обнять. Побежал и тут же упал на землю, потому что там была перегородка, и Махапрабху ее не заметил, и он упал на землю, потерял сознание. И там были панды, они разозлились очень сильно. О! Этот мужчина, он побежал в сторону Джаганнатха, он хотел его обнять. Насколько он аудашис. Он собрался обнять Джаганнатха, насколько он дерзок. И там, в этот момент, был Сарвабхама Бхаттачарья. Сарвабхама Бхаттачарья — это самый известный пандит Брихаспати. И он сказал панду: «Не бейте его! Нет, нет, мы, несомненно, его побьем, он настолько дерзок. Нет, остановитесь, не бейте его!» Сарвабхама Бхаттачарья был очень знаменит. Каши Мишра Сарвабхама Бхаттачарья, они знамениты во всей Нилачал Дхаме, даже во всех остальных все их знали, в общем, по всей Индии. Сарвабхама Бхаттачарья, он был пандитом Раджи Пратапарудры. И
особым гостем его. Изначально Сарвабхаум Бхаттачарья, он жил в Виданагаре, но Раджа Пратапарудва его пригласил, и Шриму ему все там устроил. И Сарвабхаум Бхаттачарья, он сказал пандам: не бейте его. И он позвал своих студентов. Такая бава, подумал Сарвабхаума Бхаттачарья, она невозможна в этом материальном мире. Куда бы вы ни пошли, Бурбхувасваха, Махаджана, Тапа и так далее, нигде в этих мирах вы не можете найти такую баву. Как же это возможно, что я сейчас вижу это своими глазами? Как это возможно, что кто-то обладает этой бавой? Здесь должно быть что-то особое. Кто может обладать такой премой? Кришна премы, мы только о ней читаем в писаниях. Я изучил многие писания, поэтому я понимаю, о чем идет речь. Но своими глазами я никогда этого не видел, я только об этом читал. Но сейчас я это вижу своими глазами, поэтому мне нужно разобраться, в чем тут дело. Сарвабхаума Бхаттачарья позвал своих студентов. «Идите сюда, принесите этого саньяси в мою комнату». Тогда они взяли саньяси. Саньяси был очень большим, очень высоким. Кто-то взял ноги в Махапрабху, кто-то взял бедра, кто-то взял другие части тела. В общем, студенты взяли его и отнесли домой к Сарвабхаума Бхаттачарье. Сарвабхаума Бхаттачарья, он подготовил чистую кровать и поместил Махапрабху туда, положил туда. И он смотрел на него и размышлял: «О, он так красив! Неужели он умер? Дай-ка я проверю». В общем, он взял кусочек ватки, приложил к ноздрям Махапрабху и увидел, как ватка шевелится. И нет, он не умер, он жив. Давайте подождем. И после чего они его побрызгали на него воды, обмахали его веером и все преданные, они в этот момент добрались до храма, и они увидели, что на входе в храм все сплетничают: «О, здесь был какой-то саньяси замечательный, он упал, а потом его отнесли к Сарвабхаума Бхаттачарье». Вот по этой причине преданные, они решили идти за Махапрабху, а не перед Махапрабху. В общем, они добрались до храма и на входе услышали, как люди обсуждают, что произошло. О, Сарвабхаума Бхаттачарья отнес этого саньяси к себе домой. Что случилось? Что случилось? О, саньяси был в храме, но сейчас его отнесли домой к Сарвабхаума Бхаттачарье. Тогда все преданные, не получив даршан джаганат, и они отправились к Махапрабху, потому что Махапрабху, он самый главный джаганат. И они добрались до дома Сарвабхаума Бхаттачарье и увидели Махапрабху без сознания. Тогда они начали санкиртан. Огромный санкиртан. Сарвабхаума Бхаттачарья, он играл лилу Маявади, он не совершал санкиртан. Сарвабхаума Бхаттачарья, он ждал всего лишь пока, когда Махапрабху очнется. Но наши преданные, они хорошо знали, что если они начнут санкиртан, то Махапрабху, он придет в себя. Тогда они запели громко-громко. И после долгого времени Прабху
поднялся. «О, где я?» «Ты в безопасности, не волнуйся». И они начали говорить с Махапрабху. В общем, сейчас мы начали обсуждение Нилачал Лил. И мы затронем также тему обсуждения Веданты между Махапрабху и Сарвабхаума Бхаттачарья. И шлоку, с которой я начал, я ее объясню завтра. Сегодня нет времени, мне нужно принять омовение и говорить Харикатху на Бенгале. Бидхим мандардишча китаяте, вишшам пурна сукаяте, жат коруна катакша ваивабтам, там гоуро мебастомо, ванча карпадурсаке. Кипасин, бабасидан, бабан, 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 бабан